Всем привет! С вами вновь библиотека номер 142 и наш проект «Экологика». В прошлый раз мы говорили о ветряных мельницах, а сегодня мы поговорим о ветрогенераторах. Конечно, сам по себе ветрогенератор не может обеспечить бесперебойное питание, потому что погода бывает разная, да? Бывает и день безветренный. Так вот, поэтому классическая схема ветроэлектростанции состоит из, собственно, ветрогенератора, того самого устройства, которое превращает энергию ветра в ток, электрический ток. Далее есть такое устройство на ветроэлектростанции, как контролер. Это устройство, которое позволяет, собственно говоря, осуществлять бесперебойное питание, даже в безветренную погоду. Оно необходимо для того, чтобы правильно работал аккумулятор. Аккумулятор, и это мы все знаем, что у каждого в смартфоне есть аккумулятор. Это такая батарея, которая помогает накапливать электроэнергию. И такое устройство еще есть, как инвертор. Это устройство, которое служит для преобразования постоянного тока в ток бытовой. Тот самый ток, который у нас 220 вольт составляет. В прошлый раз мы с вами вспоминали о ветряных мельницах и старинных изобретениях, которые движутся под действием ветра. Есть такая вещь, как флюгер. Флюгер помогает понять направление и скорость ветра. И сегодня мы с вами смастерим нечто среднее между ветряком и флюгером. Для этого нам понадобится. Итак, нам понадобится цветная бумага, карандаш с ластиком наверху, а не просто карандаш с ластиком, канцелярская кнопка, ножницы и фломастер. Для начала нужно расчертить наш квадратик, а квадратик у нас будет 12 на 12, соответственно, сантиметров. Расчертить наш квадрат следующим образом. Мы находим середину нашего квадрата. Я показываю на листочке в клеточку, так лучше видно. Находим серединку, вот пересекаются у нас две линии как раз на середине. И вокруг середины квадрата рисуем еще один квадрат. Он у нас будет 4 сантиметра составлять, то есть 4 сантиметра сюда, 4 сюда. Рисуем диагональные линии, не пересекая линии маленького квадрата. Вот, смотрите, вот такая вот должна получиться схема. Затем мы с вами разрежем бумагу по вот этим 4 линиям. Итак, разрезаем наш квадрат. Не доходим, до маленького квадратика мы не доходим. Да? А теперь начинаем загибать углы нашего квадрата, но загибаем их не все сразу, а, скажем так, в шахматном порядке. Вот смотрите, загибаем сначала один угол, затем один оставляем, один загибаем. Получившуюся конструкцию мы скрепляем с помощью канцелярской кнопки. То есть вот углы через один мы притягиваем к центру и скрепляем друг с другом. Ну а теперь завершающая часть нашего эксперимента. Мы прикрепляем бумажную конструкцию к ластику, который находится на карандаше, прикрепляем с помощью кнопки. Только будем делать не очень плотно, чтобы наша конструкция бумажная могла крутиться. Итак, у нас получилось нечто среднее между ветряком и флюгером, и наша поделка может даже дать нам одну практическую пользу. Рассказать о скорости движения ветра. Вы можете ее протестировать. Конечно же, на улице должен быть ветер, когда вы будете тестировать нашу поделку. И вот таким образом также провести познавательный, увлекательный и экологически чистый опыт. Ну, как мы видим, наша конструкция крутится. Это уже хорошо.
На сегодня все. Спасибо вам за внимание и до новых встреч!